Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я хочу показать вам, как можно узнать свой Steam ID. Для начала заходим на официальный сайт Steam и авторизуемся на нем. Нажимаем «Войти», вводим свой логин и пароль и заходим. Далее наводим курсор на свой никнейм и переходим в профиль. Теперь копируем ссылку на эту страничку. Скопировали. Далее. Заходим на сайт steamidfinder.ru. Ссылка на этот сайт будет в описании к видео. И вставляем ранее скопированную ссылку. И нажимаем «Отправить». Вот открылась такая страничка. И вот наш Steam ID. Копируем и вставляем куда нужно. Всем спасибо за внимание. До свидания.